Всем привет, друзья! Купил себе вот такую кравчучку, ящик на колесах. Очень удобно, чтобы спину не срывать для инструмента. А у нас сегодня пиковская квартира очередная. Вот заменил уплотнители, ручки, поубирал клапана вентиляционные, загерметизировал щели. 3 марта, снег идет. Но квартира эта непростая. Здесь стоят окна с толстыми стеклами. Для шумоизоляции. Вот смотрите, машины ездят, и тишина, ничего не слышно. А здесь еще электричка проходит. Тоже еле слышно ее. Стекла вот такие стоят. 10, первое стекло закаленное. Можно молотком бить. Потом 6, ТЛ. Не знаю, что за формула. Это, наверное, с пленкой. Шумоизоляция. И последняя тоже 6. Короче, 2 6 и 10 стоят. Но это не точно. Еще и с пленками, и с солнцезащитой. Очень тихо. Кто знает точную формулу этого окна, подскажите. В комментариях пишите. Где электричка, хочу вам показать по звуку. В общем, кто хочет, чтобы было в квартире тихо, ставьте такие окна с такими стеклопакетами мощными, толстыми стеклами. И будет тишина. Ну или просто меняйте стеклопакеты в своих окнах. Но если вам позволяет толщина рамы, должна быть 70 минимум. Толщина. Ну и механизм должен быть с мощными петлями. Такие как титан зигения. Обычный, например, рота не выдержит такого. Вон она едет. 2 даже. В 2 стороны. Ну еле-еле гул. Ну 2 электрички проехали и машины вон. Оживленное шоссе. Это что у нас за трасса тут? Да. Просто улица Лобачевского, да? Ну, тут, можно сказать, 3 дороги большие. 4 даже. С дублерами. Короче, супер окна. Кто знает, подскажите в комментарии, что это за стеклопакет, какая формула точно. Все, я погнал на следующий адрес. Пожалуйста. Сейчас посмотрю. Вот так бухту закинул и погнал. Вообще спина не напрягается. Четкая телега. Стоит 13 000. Тут 3 чемодана. Под болты, под шуруповерт и большой ящик. Ну, сумочку еще приходится, много у меня барахла. Вот выходил, друзья, тут стеклопакеты стоят. И, в общем, тут 2 десятки по краям, а по центру 6. Вот, оказывается, 2 десятки. Наружная и внутренняя. А посредине по-любому с пленкой 6 стоит. Вот такие мощные стеклопакеты, они, блин, тяжеленные, пипец. 64 килограмма один стеклопакет. Я знаю, 64,5 килограмм. Ну, а там есть поменьше еще окна. Ну, они разные, да. Парень от Пика делает тоже окна. Так, ладно, погнали.